Ребята, всем привет! Привет всем! Сегодня мы будем читать какие-то жуткие истории в History программы. Давайте что-то посмотрим. Давайте стук. И, кстати, я его еще не смотрела, так что, если что, только скачала. Вот. Мужчина заезжает в апартаменты и каждую ночь слышит стук. Что же это? 3 минуты назад, кстати, это было все. Григорий пишет. Здравствуйте, я бы хотел снять апартаменты на 4 дня. Николай пишет. Да, хорошо. Во сколько вы приезжаете? Григорий пишет. В 23:35. В 11:35. Самолет прибывает. Ладно, мы можем забрать вас из аэропорта. Нет, спасибо. Мы ждем вас в наших апартаментах. Что-то появилось? Поздняя ночь. 3 часа ночи, так думаю. Простите, что беспокою в столь позднее время, но я не могу уснуть из-за какого-то стука, доносящегося из вашей квартиры. Ничего, у меня бессонница. Так, что вы меня не потревожили. Стук? Я ничего не слышу. Определенно стук. С вашей стороны, Голосовое сообщение. Странно, но я ничего не слышу. Предыдущие гости не жаловались. Вы уверены, что из нашей квартиры? Да, определенно. У вас есть соседи? Нет. Здесь только 2 квартиры на этаже. Стук прекратился. Ладно, думаю, стоит разобраться с этим позже. Блин, мне немножко страшно уже. Опять какая-то линия. Утро. 11:05. Ой, берем. Здравствуйте, я тут вспомнил, что мы сделали стену между вашей спальней и нашим офисом. Толще и улучшили звукоизоляцию со своей стороны. Можно поинтересоваться, зачем? Еще до того, как мы купили квартиру, в которой вы сейчас живете, там тоже была спальня, там жила молодая пара. Ясно. Я веду к тому, что ни я, ни вы не можем слышать, что происходит за стеной, у меня или у вас. Давайте так. Если стук повторится еще раз, то мы будем разбираться. Хорошо. Что это? Уберите. Хорошо. Давайте пропустим. Короче, ребята, что это должно стоить? Мне нужно посмотреть рекламу. Спортивний знаряд. Не видно. Хоч на Олімпіаду. Розетка. Щоразу, що треба. Почему она такое громкое? Извините, конечно, за эту рекламу, но ничего страшного. Поздняя ночь, 2:30. Здравствуйте, извините меня за беспокойство, но стук стал громче. Здравствуйте, я завтра все проверю. Простите за причиненные неудобства. Вы можете поспать у нас? Здесь как раз есть одна свободная комната. Нет, спасибо. Я принял валерьянку. Думаю, у меня получится уснуть. Хорошо. Спокойной ночи. Позднее утро, 10:04. Доброе утро. Доброе. Вы зайдете? Да, хотел проверить, что вы не спите. Сейчас можно? Конечно. Вот, у меня нашлись пару свободных секунд. Извините за эту неожиданную отлучку. Ничего, это же срочные дела. Да, так что вы что-нибудь нашли? У меня есть некоторые подозрения, но они очень неточны. Какие? Они очень глупые и сомнительные. Нет, забудьте. Ладно, но я что-то с этим... ладно, но что с этим делать? Ребята, извините, сейчас я выйду, потому что я сижу. В машине сидела. Сейчас я иду. Уже. Ладно, но что с этим делать? Я пока что не знаю. Даже не предполагаю, как это исправить.
Я пока что подумаю, но подозреваю, что сегодня мы с этим уже не разберемся. Я могу еще раз предложить вам поспать в нашей квартире. Не надо, думаю, я это переживу. Простите, пожалуйста, за неудобства. Я постараюсь их устранить, как только смогу. Утро 9:37. Доброе утро. Стук повторился. 11:56. Да, прошу прощения, что не отвечал. Не мог заснуть сегодня. Думал о нем. Все хорошо? Это вы меня простите за это недоразумение? Ничего. Блин, какая-то скучная история. Давайте дочитаем. Я кое-что заметил. Что же? Стук начинается в 2:22. Вот это уже интересное. Каждую ночь. Но время я не смог засечь. Сегодня он закончился в 3:17. Ладно, я учту это. Еще он усиливается с каждым разом. Так что мы узнали? Что у Григория он купил квартиру, и у него в 2:22 каждую ночь начинается стук, а конец у него заканчивается в 3:17. Читаем дальше. Еще он усиливается с каждым разом. Но ощущение, что он не просто становится громче, а приближается. Вы уверены? Не совсем. Вы сказали, что у вас есть какая-то теория. Какая? Но она очень глупая. Все равно скажите. Лучше бы я этого не говорил. Ладно. Мне кажется, что там есть потайная комната. Опа! Что? Там однозначно есть какой-то промежуток между стенами. Но это не дает ответ на вопрос. Что это за стук? А что, если это человек? Исключено. Тогда как он оттуда пробирается? Это все очень странно. Вы говорили, что у вас были до меня жильцы. Неужели никто не жаловался? Вы наш второй клиент. Но нет, никто не жаловался. Ладно, это моя последняя ночь здесь. Похоже, придется разламывать стену. Когда вы уедете? 2:23. О, Господи. Этот стук стал очень громким. Мне сейчас реально сердце так заколотилось, когда он сказал «О, Господи». Кстати, 2:23. Уже минуту как назад стук начался. Как будто этот источник стоит вплотную к стене. Вы можете сделать что-нибудь? Я ему уже предлагал поспать у нас. А что-нибудь, кроме этого, можете сделать? Что угодно. Не, ну вы издеваетесь. Ну давайте посмотрим еще рекламу. Здесь вы там не уснете с рекламкой. Не, если честно, то история сначала была очень скучная. Сейчас она как-то продолжается и... Ну, как бы, не знаю, лучше вроде бы стоит. Давайте уберем. Да. Блин, а почему так? Почему нельзя сделать историю, чтобы она была без этих всех реклам? Бесплатно. Две, 1-0. Давайте. Ой, я что-то забыла нажать. Блин, мне так интересно, ребят, честное слово, очень. Давайте дочитывать. Опа. Так. Я же вроде посмотрела, нет? Смотрите, здесь пишет, надоела реклама, вступите в клуб. Вступить в клуб. Что угодно. Да блин, ну понимаете, давайте вступим в клуб. Так, все, давайте. Сир-гриль чи смажене м'ясо? Любимо різне, смакуємо разом із Кока-Кола.
Ребята, вот реклама. Надеюсь, это реклама нормальная уже, да? У меня совершенно нет идей. Хотя извините, промелькнула одна дурацкая. Что угодно. Ладно, хорошо, я это сделаю. Черт возьми, уходи оттуда, скорее. Какого хрена? Не хочу материться, но получилось так. Я вызываю копов. Что? Что произошло? Убегай. Ой-ой-ой, это капец какой-то. Я поднялся на чердак, а там долбаная лестница в эту чертовую комнату. Дверь заперта. Знак, короче, выломай. Что? Что такого было в комнате? Эй, там были трупы предыдущих клиентов. Избитые, измятые, не до этого. Вали оттуда. Слышишь? Ты слышишь? Стук прекратился. Что? Стук сердца. Ребята, подождите. Все? Не, ну это было неинтересно. Эй. Ну, короче, ребят, история была не очень интересная, но хотя бы она была. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока, очень вас люблю.